Не покупай квартиру, пока не познакомишься с соседями. Недавно мы хотели приобрести под флиппинг эту квартиру с сюрпризом. А сюрпризом был сосед. Осматривая этаж, я услышала такую речь. И, мягко говоря, была в шоке. Это был сосед сбоку, который, как выяснилось потом, держал в страхе весь дом. Тогда мы отказались от покупки. Спустя несколько месяцев посреди ночи случилось вот это. Соседа увезли. Оказалось, что это был не собственник, а квартирант. Мы сразу решили купить этот объект и не прогадали, заработав на перепродаже этой квартиры 4 300 000 рублей. Подробнее об этом объекте на моей странице в Highlights Евро 4.